Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня поделимся с вами самой актуальной информацией на 21 января 2022 года. Забегая наперед, хотим сказать о том, что 21 января коварный день. Это у нас с вами пятница, поэтому обязательно проведите эту практику. Обязательно вам понадобится стакан воды, рассказать определенные волшебные слова и выпить эту водичку. Поэтому обязательно просмотрите это видео от начала до конца. Также в этом видео мы уделим внимание народным приметам, уделим внимание о том, что можно делать в этот день, что нельзя ни в коем случае делать в этот день, чтобы не привлечь беды, неприятности. И, конечно же, уделим внимание лунному календарю. Обязательно просмотрите это видео от начала до конца. Много полезной, важной, интересной информации. Друзья, всем приятного просмотра. Итак, друзья, у нас с вами 21 января. И 21 января отмечается народный праздник Емельян Зимний. А вот верующие православной церкви в этот день чтут память преподобного Емельяна Исповедника и епископа Кизического. В простонародье день прозвали Кумишным по причине встреч и посиделок с кумовьями. Другие названия праздника этого дня 21 января: Емелин день, Емельян и Перезимник, Емельян Кумишный, Провод Колят или Василисы Зимние. И вы знаете, 21 января по традиции наши предки звали в гости кумовей, которые несли своим крестникам в качестве подарка мыльца кусочек и полотенца, обязательно вышитый крестной матерью. Их после использовали во время купания ребенка, проводя определенный обряд, который защищал от всевозможных болезней и недугов. Так, намыливая малыша, проговаривали: «Мылом кумовским умываю, все болезни с дитя смываю. Аминь». А когда вытирали, говорили следующие слова: «Рушником крестной вытираю, все болезни убираю. Аминь». Этим мылом и полотенцем нельзя было никому пользоваться, кроме ребенка, а пообедавшие принимались за отложенную на время святочных праздников работу. У парней в этот день был обычай запивать свое счастье, когда приходилось жениться не по своей воле или не по своей воле на непривлекательной ему девушке. По народным поверьям, если провести такой ритуал, юноша перед первым приемом пищи выпивал немного крещенской воды, а после чарочку брашки, и считалось, что тогда в браке стерпится и слюбится. Традиционно в Емельянов день сказывали басни и различные истории. Отсюда еще появилась такая присказка. Возможно, вы слышали: «Мили Емеля, твоя неделя». А вот женщины 21 января обязательно меняли обстановку в доме. Убирали светлые покрывала, салфетки, одеяла. Прежде, перестирав их, отправляли в сундуки. А взамен им клали все темное да теплое, потому что впереди еще ожидалось множество суровых зимних деньков, когда придется прятаться под тулупами от холода, который лез во все щелочки избы. Также Емельянов день считался идеальным и для лечения кожных болезней. Поэтому сегодня к знахаркам выстраивались очереди, которые просили целебные травы, а также магические слова о той или иной напасти. Не имели права целительницы никому отказывать, поэтому и делились теми тайнами, которыми было им высшими силами позволено. А рожденные в этот день были капризные и беспокойные люди, которые любили перекладывать свои заботы на других, но их ценили за доброту и отзывчивость, а в качестве талисмана им подходил янтарь. Также в этот день наши предки знали о том, что же нельзя было делать. И основное, что нельзя было делать 21 января в Емельянов день, это проводить его в одиночестве и в молчании. Иначе весь год так и пройдет. Наши предки строго следовали этой народной примете, поэтому звали к себе кумовьев, чтобы посидеть за богато накрытым столом и поговорить по душам.
тому же считалось, что сегодняшний приход крестных принесет ребенку здоровье и счастье. Но обращали ли внимание наши предки на то, что кумовьям в этот день запрещалось приходить в гости без подарков крестнику? Кроме сладостей, ребенку дарили обязательно полотенце и мыло, чтобы рос белым и румяным. Но вот этим набором, полотенцем и мылом не разрешалось пользоваться другим членам семьи, потому что он был именно для ребенка и помогал защитить ребенка от сглаза и болезней. Нельзя было 21 января и отмалчиваться за столом. Каждый должен рассказать какую-нибудь интересную и добрую историю, и тогда год будет веселым и полным на счастливые события. В Емельянов день нельзя было работать в первой половине дня. Тогда в течение года не переделаешь работу, потому что столько ее навалится. Все дела, запланированные на 21 января, нужно было перенести на послеобеденное время. А женщинам в этот день было запрещено сидеть сложа руки. По народным поверьям, девушки и женщины в Емельянов день должны были шить, ткать или прясть. Те же, кто ослушается данного совета, могут потом долго мучиться от болей в суставах. Также сегодня не стоит расстраиваться тому, кто заболеет 21 января. Почему? Дело в том, что согласно народной примете, принявший свою болезнь как должное, пойдет быстро на поправку. А тот, кто будет стонать и жаловаться, может еще долго проваляться в постели. Также 21 января строго было запрещено есть перед зеркалом. По одним народным приметам можно было онеметь, а вот по другим растерять всю свою красоту. Также 21 января не рекомендуется надевать темную и несвежую одежду. Считается, что на того, кто ослушается этого совета предков, нападет хворь. Несчастье случается и с тем, кто будет язвить и смеяться над ближним 21 января. Самое незначительное, что может произойти, это болезненные высыпания на губах и языке. И нужно в этот день обязательно стоять по ветру. Если его порывы будут дуть в лицо, то могут сорвать и даже унести удачу. Также 21 января не стоит игнорировать призывы интуиции. Даже если ваш разум предоставит вам миллион аргументов «за», если сердце запретит, необходимо обязательно его послушаться. И мы уже говорили о том, что 21 января будет коварный день. Да, он будет в какой-то степени неблагоприятный, все потому, что мы все-таки рекомендуем 21 января провести его в спокойном состоянии, в таком размеренном. Выполняйте минимум, который у вас сегодня был запланирован, благо, что это идет у нас пятница, да и не сильно уже хочется так быть на работе работать, но все же. И не пытайтесь сегодня прыгнуть выше своей головы, поэтому если вы возьмете сегодня на себя какую-то большую ответственность, то велика вероятность того, что вы окажетесь в ловушке и рискнете лишиться чего-то очень важного в своей жизни. Обращаем на это ваше внимание. Ну а для того, чтобы ваш день прошел прекрасно, чудесно, великолепно, давайте вместе с вами в этот день привлечем удачу. Для этого вам понадобится стеклянный стакан, именно стеклянный, из стекла. Нужно на него налить чистую водичку и трижды сказать определенные слова. Когда вы будете читать, нужно так, чтобы от вашего дыхания поверхность воды слегка колыхалась. А слова нужно сказать следующие. Водица, водица, ты даешь мне напиться, ты даешь мне умыться. Так дай мне водица 3 капли удачи, 5 капель везения и море счастья. Ключом замыкаю, водой омываю, по слову моему пусть сбудется. Да будет так. После того, как вы сказали эти слова, обязательно подскажите их 3 раза. После этого необходимо водичку выпить. И что мы делаем далее? Стакан вы можете помыть и дальше ним пользоваться. Обращаем ваше внимание, что если вы это видео смотрите 21 января, например, во второй половине дня или же ближе к вечеру, не переживайте, что вы не успели. Вы можете провести в тот момент, 21 января, когда вам будет это удобно. Поэтому, друзья, обязательно эту практику 21 января проведите обязательно на привлечение удачи, изобилия, достатка, чтобы везение и счастье в вашей жизни всегда
было. Ну, а далее, друзья, у нас с вами лунный календарь на 21 января 2022 года. Итак, друзья, по лунному календарю нас сегодня ожидает 18 и 19 лунный день. Убывающая луна в знаке зодиака Дева. Вы знаете, все происходящее сегодня с вами и вокруг будет являться в некотором смысле зеркалом вашего внутреннего состояния, вашей души, а события, люди и мнения отражают вас самих. Также сегодняшний день благоприятен для того, чтобы предоставить человеку шанс поработать над собой и исправить те искажения, которые были до сей поры в вашей душе. Однако это же влечет за собой трудности этого дня. Вам придется приложить немало усилий, чтобы разобраться в себе и предать самой жестокой критике себя любимого. Если вы захотите отсидеться сегодня по-тихому где-нибудь в уголочке, ничего не предпринимать, знайте, что именно ваша пассивность сегодня с вами и сыграет злую шутку. Потому что это будет чревато тем, что вы можете попасть под чье-то влияние и превратиться в обычную марионетку. Вам будет казаться, что вас все уважают, что вы выше их всех, но это окажется лишь самообманом и призрачной иллюзией. Когда придет время что-то решать, вас просто, к сожалению, могут не стать слушать. И обращаем ваше внимание, что сегодня именно сдержанность и благоразумие – это оптимальное состояние, которое желательно поддерживать в этот день. Сохраняйте трезвость ума, объективно оценивайте себя и окружающих людей. Что же касательно стрижки, то в этот день не стоит начинать ничего нового, а лучше постарайтесь расквитаться со старыми делами, а особенно с долгами. В этот день лучше держать деньги ближе к себе, иначе вы рискуете их потерять и не тратьте их сегодня на себя. Также откажитесь сегодня от процедур и услуг парикмахера, потому что результаты вас все равно не обрадуют. Ваша карма не обрадуется потере даже небольшой длины волос. И опять же может сыграть с вами злую шутку. Массаж головы или косметические процедуры не будут вредны или полезны. Можно сделать их просто так для собственного удовольствия. Проведите вечер в окружении друзей или семьи. Окраска волос натуральными красителями привлечет к вам удачу и увеличит шансы на успех. Сделайте обязательно прическу с челкой, которая привлечет энергию ветра. Все, что сегодня с вами произойдет, это зеркальное отражение того, что случится в самом ближайшем будущем. И сегодняшний день все-таки требует рассудительности, здравомыслия, осторожности и осмотрительности. Этот день не подходит для работы с запахами, поэтому неблагоприятно вдыхать ароматы, выбирать духи, а также пользоваться сегодня духами и дезодорантами. Также, друзья, обращаем ваше внимание, что Луна в знаке зодиака Дева, а это время, значит, для кропотливых, рутинных, а также вот тонких каких-то работ. Это время также дает нам возможность провести ритуалы для наведения порядка во всех делах и вопросах, например, в нашей голове, в жизни, в бизнесе, в делах, в организме. Поэтому такими вот хорошими практиками можно считать наведение порядка в гардеробе, убирание каких-то завалов. Такое время должно быть посвящено и карьере, и своему здоровью. Важной и актуальной для каждого человека задачей является планирование и карьерной лестницы. Самым главным для каждого здравомыслящего человека считается вопрос его здоровья и организма. В такой период Луны желательно заниматься спортом, ходить в спортивный зал, расслабиться, сходить в баню, в спа-салоны и больше времени, конечно же, проводите на свежем воздухе. Сегодня 21 января. Нужно задавать максимальное число здоровому образу жизни, но при этом не истязать себя. Занятия должны быть только в радость. Обращаем на это ваше особое внимание.